4 факта, которые поднимут вашу самооценку. Последний самый приятный, и он вас точно удивит. Первый. Люди видят вас лучше, чем вы себя в зеркале. Второй. Возможно, вы недовольны своим телом, но кто-то нацелен именно на него. Третий. Вы ценная и уникальная личность. Других таких нет и никогда не будет. Никогда и ни у кого не будет таких качеств и талантов, которыми вы обладаете. Четвертый. Когда вы выходите на улицу, вы нравитесь более чем 10 людям. Сохраните этот ролик, чтобы периодически просматривать его